Переживаете, что ваш телефон или почта могут попасть не в те руки? В нашем приложении не обязательно указывать эти данные при регистрации. Просто придумайте никнейм, пароль, контрольный вопрос для того, чтобы можно было восстановить доступ к аккаунту и ответ на этот вопрос. Все, больше ничего не надо. Аккаунт готов к использованию. Давайте еще посмотрим, что есть в чатах. Здесь, если вы админ чата, вы можете сделать админом другого участника. Заблокировать пользователя, и он больше никак не сможет вернуться в этот чат, пока админ его не разблочит, и также забрать права администратора. Для удобства прямо тут можно получить QR-код, а другой пользователь прямо из приложения может этот код отсканировать и сразу попасть в нужный чат. Все для удобства, ничего лишнего. Качайте и пользуйтесь.